Всем комфортно, всем удобно. Это радует. У меня такой небольшой вопрос перед началом. Поднимите руки, кто был на прошлой встрече с Виталием Портиком. Ага. 60% зала. Спасибо. Это прямо демократия, так считать. Я теперь поню, понимаю, как вообще в этой стране все происходит. Нет, ну на самом деле у нас всегда идут такие небольшие споры перед нашими встречами, особенно когда э, спикер второй или третий раз у нас. То есть какое количество людей придет в следующий раз. Вот, и я всегда говорю, что будут приходить новые, новые, новые. А есть идея о том, что будут приходить сюда постоянные, постоянные, постоянные. А, добрый вечер. Еще раз добрый вечер. Огромное всем спасибо, что вы действительно пришли. И каждый раз, когда мы проводим, нас становится все больше и больше, и мы понимаем, что то, что мы делаем, мы делаем правильно. И те вещи, которые мы здесь обсуждаем, мы обсуждаем правильные вещи в правильной форме. Наша Вильная академия ⁇ ЗМИН ⁇⁇ это проект, который начался в конце августа. И цели, которые мы перед собой ставим, достаточно простые, но... Очень амбициозные. Мы собираемся для того, чтобы получать объективную информацию, критически мыслить и анализировать те процессы, которые происходят вокруг нас, адекватно их оценивая. История напрямую связана с политикой. Мы не можем смотреть на политические процессы, не зная истории. Многие из вас, точно так же, как и я, точно так же, как и многоуважаемый Виталий, Получали в свое время в школе некий базис исторической информации, которые мы можем назвать пропагандистскими. Мы до сих пор до конца не знаем, что же происходило в 13-14 веке, какие отношения были у Московского княжества с Золотой Ордой, как складывались эти отношения, почему украинские земли развивались так, российские иначе. Именно поэтому мы решили устроить этот цикл, который мы сейчас проводим. Первая наша встреча была посвящена Киевской Руси и расколу, который произошел между княжествами. Мы пытались ответить на вопрос, был ли этот раскол связан с семейными дрязгами или это был политический раскол. Сегодня мы будем говорить о Золотой Орде и ее отношении с Московским княжеством, или будем говорить Владимира Суздальским княжеством, а также вообще со всеми северо восточными землями бывшей Киевской Руси. Также мы затронем с вами положение княжеств, которые находились южнее и западнее, то есть Галицко-Волынское княжество. Все эти процессы, в принципе, были связаны между собой и событиями, которые тогда происходили, и событиями, которые будут происходить в последующие периоды. Два слова о формате нашей встречи. Сейчас я передам слово нашему гостю Виталию Портникову, известному публицисту. Будем так считать специалисту по России, потому что не так много людей настолько критически и объективно изучают эту страну на протяжении всей своей жизни. Будет некая, скажем так, мы это называем ликбез, некая лекционная часть, которая будет проходить в течение часа. После этого мы начнем нашу дискуссию. Я задам со своей стороны какие-то вопросы. Вы начнете задавать какие-то вопросы. И в конце у каждого из вас будет возможность высказать свое мнение. Это тоже часть нашего мероприятия. Это важно, потому что мы все здесь для того, чтобы критически мыслить. Огромное всем спасибо. Знания завжди речни Виталий, вам слово. Петличка. Да, меня, все работает так. Добрый, добрый вечер. Для тех, кто э, пришел вперше, я хочу снова повторить, я это буду говорить каждый раз, что я не читаю лекцию по истории. Тому що я завжди вважаю, що людина має займатися тим, чим вона здатна займатися, і лекцію по історії мають читати професійні історики. А я намагаюся разом із вами навчитися, якщо хочете історичному аналізу, Щоб ми з вами розібралися, що в принципі з нами відбувалося на протязі протягом цієї нашої історії, тому що в принципі ця історія абсолютно сфальсифікована. Вона міфологізована і для того, щоб зрозуміти, чому ми виявилися в тій країні, в якій ми виявилися зараз. А це бажання реально зрозуміти. Воно в нас почалося навіть не на 1991 року, коли формально була проголошена українська незалежність. А 2014 року, коли Врешті-решт відбулося те, що мало відбутися: напад Росії на Україну і початок вже справжньої збройної боротьби за українську незалежність з окупантами та їхніми союзниками на самих українських землях. Для цього потрібно все ж таки розібратися у всьому корпусі української історії. І е, очевидно, що цей корпус потрібно починати з перших якихось кроків української державності на цих землях.